Другое, что я еще хочу сказать про Nitro Extreme и Nitro FX, несколько капелек этого продукта очень часто помогают убрать такую неприятную вещь, как храпение. Потому что это тоже большой бич, многие люди ночью храпят. Да и... Что делать надо? Капельки? Зачем? Нос капать или куда? Значит, больше надо, если масса веса больше, вы же понимаете, что доза-то должна быть другая. Да. Доза больше. Доза больше. Можно вот так на пальчик капельку и в нос сюда, и в нос сюда. Все. Тут же идет расширение сосудов, открываются дыхательные пути, человек больше не храпит.